Приветствую, друзья! Привезли из Германии вот такой вот отопительный вентилятор. У него сразу крепление на дип-шину. Это у нас Made in Germany, производство Германия, от компании Stego, моделька HGL046. Это самый мощный в их ряде, это 400 ваттный на 220 вольт. Вот такой вот у нас алюминиевый радиатор, резисторный отопитель там внутри установлен. С этой стороны у нас высокопроизводительный вентилятор термостойкий. В данном экземпляре уже установлен термостат и вилка в розетку. Они продаются изначально просто голые, без вот этой вот косички, скажем так. Используются в такого рода шкафах, банкоматах, всякого рода коммуникационного оборудования, серверных шкафах. В общем, у нас стоит термостатик, тоже от компании Stego, моделька KTO011. Регулирует температуру от 0 до 60 градусов Цельсия. Вот эта вот штучка без обвеса стоит новая порядка $200. Термостат именно стеговский стоит $60. Оригинальный. Давайте проверять работоспособность. То есть, точнее, я уже проверял. Я просто покажу вам работоспособность данного агрегата. У нас сейчас восстановлено 10 градусов, так как в помещении у нас сейчас практически 30. И сразу у нас видим потребление 329-330 ватт. Это 400 ваттник. У нас начал крутиться вентилятор. И отсюда он дует. То есть пройдет несколько минут, точнее где-то, наверное, минуту, и уже будет более-менее горячий воздух отсюда. Я долго, друзья, крутить его не буду, так как у нас все в таких ящиках хранится, чтобы просто не нагревать. Вот она уже теплая, но еще не горячая, чтобы не нагревать печку и потом не ждать, пока она остынет. В общем, кому интересно, можете у нас прикупить данную отопительную печку. Состояние вообще идеальное. То есть нету пылюки внутри, приближенная к новой. Возможно и новая, а возможно очень легкая БУ. Вот в таком вот комплекте она будет продаваться. То есть печка, оригинальный термостат. А вилка у нас... Я вот не помню, это мы уже ставили вилку для проверки или она была? Вроде была. Типласт. В общем, друзья, кому надо, можете прикупить. Лайк за обзорчик. Всего наилучшего. Всем был Артур. Пока.